три жизни бойцов батальона Донбасс и 48 мирных жителей Попасной. Цена, которую заплатил город за свободу от сепаратистов. Мы потеряли много своих друзей, кто-то родственников, кто-то близких. Но в целом мы выставили. Эти два года мы живем на передовой, пытаемся выживать, пытаемся восстанавливаться, пытаемся развиваться, что-то строить. Пусть каждый из нас несет свой личный вклад в то, чтобы никогда больше не повторилась такая трагедия, чтобы не провелась человеческая кровь. Самое дорогое – это человеческая жизнь. Давайте сделаем все от нас зависящее, чтобы воцарился мир и согласие. И тогда мир наступит. Я в этом уверен память о погибших при освобождении Попасной воинов батальона Донбасс в сквере торжественно открыли памятную стелу, а боец батальона обратился с просьбой к жителям города. Я хочу попросить жителей Попасной, чтобы возле мемориала, там где похоронены наши ребята, ну и вообще ребята с разных воинских подразделений, были всегда живые цветы, чтобы о них не забывали. Потому что мы идем дальше в другие какие-то точки, освобождать другие города, а ребята остались лежать здесь. По словам участников освобождения города, Попасную брали почти стрелковым оружием. Тяжелой техники не было. Основные бои за город проходили 18 июля. Перед городом Попасным мы стояли два часа, ждали. Чего ждали, мы сами не понимали, и через два часа мы пошли в город. Взяли первый блокпост на мосту, они взорвали мост, но мы успели проскочить автобусом, заехали и построили вдоль дороги, две шеренги и пошли. Они нас запустили, они нас ждали там. Ждали по-любому, потому что валили с двух сторон по нам. Как говорит Валерий, их командир тогда сбежал вместе с единственным танком, оставил своих бойцов на окраине города. Самим попаснянам это день-два года назад запомнился страхом, который они испытали, находясь в своих домах и квартирах. Это было очень страшно и для нас, для мирных жителей, так ну как как и для каждого человека, да, это было непонятно и было. Это страшно. Также в Попасны впервые прошла фотовыставка Аллея памяти. Ее создатель, волонтер Ирина Крамаренко, женщина, собрала практически все фотографии погибших за два года жителей города. Она побывала на место гибели каждого попаснянина. По ее словам, 48 погибших мирных граждан — это не конечная цифра, а многих сейчас просто ничего не известно. В Сіверодонецьке празнували вторую годовщину освобождення мірода від незаконних ворожоних форміровань на площі возле градського дворця культури к этому дню підготували патріотичну акцію Армія дітям. її полягає в тому, що будуть проводитися дитячі конкурси. Конкурс дитячого малюнку на мольберті, конкурс дитячого малюнку на асфальті. А також ми проведемо конкурс дитячих віршиків. Експромтом дітки будуть писати. Головне завдання, щоб була фраза Сіверодонець Україна. В конкурсе приняли участие дети разных возрастов. Алиса, к примеру, на своем рисунке изобразила сердечко. Потому что мы любим Украину. У Севердонецкого дворца культуры развернули выставку художников и мастеров декоративно-прикладного искусства. Они не только показали то, что умеют, но и обучали своему мастерству всех желающих. Нам было очень приятно сегодня представить новые работы авторов галереи искусств. В частности, очень оригинальная вышивка графики. Мы решили в этот раз порадовать детвору мастер-классом техники бисероплетения. Я делаю вот такую рыбку. Она получится у меня вот такой, только с другими цветами. Там будет присутствовать фиолетовый и бирюзовый. После просмотра выставки Северный пригласили в зал, где выступил победитель одного из талант-шоу Иван Ганзера. после концерта возложили цветы к памятнику генерал-майору Александру Радиевскому, который погиб, освобождая украинские земли от оккупантов. На площади мира до позднего вечера свое творчество дарили украинские музыканты. Тарута, дружи музыку, тень солнца, уроженка Северодонецка Екатерина Бойко. Девушка живет в Киеве, но каждый новый концерт посвящает родному городу. Десять років, але їжу по Україні прославляю саме своє рідне місто. Я завжди кажу, звідки я що я тут народилася. Мені завжди дуже лячно виходити на сцену в своєму рідному місці, бо тут мої батьки. Але я щаслива, що можу запросити до своїх батьків на концерт, бо вони дуже рідко бувають на моїх концертах. Українські групи друже музику і тінь сонця не вперше виступають в Сєвєродонецьке. Тепер вони приїхали сюди за творчого творчеського об'єднання музичний батальйон. Под выступление украинских музыкантов зрители не только танцевали, но и водили хороводы. Когда стемнело, публика организовала световую волну с зажигалками и мобильными телефонами.